генеральным директором компании «Струинвест», которая проводит работы по реконструкции площади в городе Новомосковск. На данном этапе проходит реконструкция площади Расскажите, что на каком этапе проходит реконструкция, какие работы на данном этапе проводятся? Значит, работы были начаты 1 сентября, начали мы с огораживания забора. Забор сейчас закончили, сейчас, как вы можете видеть, происходят демонтажные работы второй части площади, сам проект включена и первая, и вторая часть. Просто эта часть планируется сдаться в этом году. Вот, полностью в пользованию жителей. А вторая часть она будет наврождена после 11 числа и будет производиться на ней работы до конца 18. А какие трудности возникают по времени реконструкции? сами трудности, скажем так, трудность это есть этот проект, в который включены замена всех сетей коммуникаций, а именно замена канализации на глубине 7 метров, замена водопровода, ливневой канализации, то есть это все предусмотрено, а также строительство света современного фонтана, который будет пешеходным фонтаном, музыкальным, ну, скажем так, довольно-таки аналогов Днепропетровской области фонтана. Нам, нам можно хотя бы какую-то презентацию, либо уже картинку Насколько я понимаю, мне проинформировали мои службы. Значит, сейчас закончили забор. Будет буквально на днях вывесен плакат, что мы будем видеть по итогу на заборе. То есть, я думаю, это завтра, послезавтра уже для обширных масс будет понятно. А где находится, например, на данном таком все старые... Значит, была в городе создана комиссия, которую возглавил Сирида. Согласно протоколов, которые мы ведем переписку, точка отправки всех этих там лавочек, пытаемся все сохранить максимально, лавочки, плитка, она вся перевозится на территорию НКПП что можно в принципе поехать и посмотреть эти старые материалы не будут? Нет, старые Мебросы материалы были. не будет площадь предусматривает 25 тысяч квадратных метров нового покрытия поэтому какого вида покрытия будет тротуарная да. плитка да. стиль старый город выполнена будет в орнаменте э, в украинском стиле то есть ну на визуализации посмотрим что будет для комфорта наших жителей какие-то лавочки как они будут выглядеть были вот эти лавочки не предусматриваются, будут нержавеющие, и самая наша, как бы скажем так, эксклюзивность, это будут гранитные лавочки, деревянные, будет автоматический полив, полностью новое озеленение, допустим, видеонаблюдение будет выполнено, то есть полностью все, новые фонари, LED-технология, освещение, подсветки всех деревьев, все как бы по ним? Здесь ну, возникает у нас частый вопрос. Вы видите, мы пиляем деревья, то есть там есть какие-то резонансы. Значит, на данный момент мы здесь пиляем 10 голубых елей. Вместо них здесь будет аллея голубых елей в размере 50 штук, которые будут привезены с питомника одинаковой ширины, высоты и тому подобное. Заключен официальный договор с питомником. Они несут гарантийные обязательства по поводу их, скажем так растительности дальше, чтобы они росли. Если что-то с ними произойдет, то, соответственно, они э, как бы ориентируют то, что за свои деньги сделают сами. Uh, ну, также мы здесь, значит, планируем на той стороне. Максимальные строи будут доставать крыши пятиэтажных домов. Скажите, пожалуйста, кто-то из области сюда уже приезжал проверять? На данный момент никто не приезжал, то есть ведется так, только связь. Планируется, скорее всего, на этой неделе Брусаков Владимир Владимирович обещал приехать просмотреть производство работы. Когда будет, если интересно, мы заранее проинформируем. И снова московской власти кто-то был? Да, снова московской власти в принципе присутствует, несмотря на то, что заказчиком является областное управление ну, ЖКХ Скажите, пожалуйста, еще у нас 2 сентября случился случай, что ребенок упал в люк. Как вы можете это прокомментировать? Потому что вы уже здесь стали делать работы и... В принципе, не очень приятная ситуация. Мы можем это элементарным способом, то есть заранее за неделю было всем ну, озвучено, что будет ограждаться забор. 1 сентября начали производить, 31 числа мы заехали, с 1 сентября мы начали ставить забор. Как бы мы не можем его поставить за полчаса. На территории площади, как одной и второй части, существуют открытые люки, что является проблемой города, а не проблемой подрядчика. В один из люков, в которых упала девочка. Это присутствовало при наших, скажем так, рабочих, которые совместно с некоторыми людьми господина гущенко помогали ее вытаскивать. И скажите, пожалуйста, на этой части площади предусмотрено, предусмотрено установление памятника погибшим в АТО. Это учтено в проекте? Или как это будет Не, все город отдельно это рассматривает. Все памятники, скульптуры и тому подобное. То есть ведет наша задача. Мы делаем площадь. А город уже потом сам будет смотреть, как и что устанавливать. А не выйдет таким образом, что вы площадь сделаете, а потом не будет памятника этого обещанного уже и так долго. Ну а года. мы же делаем площадь, а памятник устанавливается по факту, поэтому я думаю, что навряд ли его будет возможность его не установить. Спасибо. Саша, еще нам... Да, еще какой-то вопрос. Мы говорили, что после 11 числа будет закрыта площадь. Да, это возьмись. Да, этого же месяца будет закрыта вторая часть площади, она тоже полностью оградится, и там начнутся более серьезные работы, чем здесь. Когда предусмотрено окончание? второй части, ну как бы основной части площади, согласно договору 31 декабря 18 А этой части? Этой части мы планируем дать в этом году. Поэтому сейчас все сюда кинули усилия для того, чтобы но максимально показать, что оно будет, как оно будет и тому подобное. Чтобы люди могли посмотреть, что они в итоге получат. Все. Спасибо.